Ребята, всем привет! Сегодня у нас наши любимые ножницы и вот такой вот пакетик. Начну сразу открывать, не буду томить. Там уже такая надоедливая штука, многие все заказывали, эндоскоп. Хотел себе и наконец-то заказал. Вот. Опа. Так. Это обычная USB для подключения к ноутбуку, либо куда-либо еще. А это для подключения к телефону. Так, переходники у нас имеются, зеркальца. И штатив для нее. Так. Угу. Вот это нам не интересно. Зеркальце у нас накручивается. Так. Ну все. Так, кнопочка. Кнопочка. Крутилочка. Инструкция. Установочный диск. Все. Давайте посмотрим, как он снимает. Сейчас находимся на улице. Солнечная погода. Решил снять советский старый мопед. Ну, что там в цилиндре внутри. Солнце слепит, смотреть не могу. Так, вот покажу мопед. Так. Вот цилиндр. Так, сейчас накрутим зеркало. Все это дело выглядит вот так вот, когда накручиваем. Так, ну, в принципе, все. Так, ага, фотографирую. Взял я это все дело для работы. Так, чтобы проверять задиры на цилиндрах. Особенно у кого Kia, меня понимают. Вот видите, мопеду уже куча лет, а он весь убитехонький. Так. Ага, уже начал улицу снимать. Перегнул. Так, вот оно. Раковинки, царапки. Вот, ну. Так, вот пошла у нас резьба. Так, еще разок поиграем со светом. О. Так, что же сделать-то? Масло, даже видно масло. Вот как-то так вот все это дело выглядит. Все пропало, все упало. Так, ну что? Так. Это все мы смотрим через зеркало. Угу.
Ну, где-то я тут. Вот он я здесь. Так, ну, будем заканчивать на этом все. Так, неудобно в зеркало смотреть. Все. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, жмите на колокольчик. Чао.